Мы конкретно это сделали и сказали, так? А вопрос, будет будут готова на это а, русская сторона? И мы за. Но есть нюансы. В чем они заключаются? Первое, что мы будем делать вот с этой, с этим участком в клинине в Курской области? Если мы прекращаем боевые действия на 30 суток, что это означает? Готовы наши партнеры до мониторинга технического? Это очень важный аспект. Значит, эти 30 суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась принудительная мобилизация, для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку. І нічого ото не буде діватися. А тоді виникає питання: а як я буду е-е як буду вирішувати питання контролю, верифікації? Але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога і потім, хто на кого буде свалювати. нарушение э, этой договоренности. Поэтому э, сама по себе идея правильная, и мы, безусловно, ее поддерживаем. Но есть вопросы, которые мы должны э, обсудить. И э, думаю, что, э, думаю, что нам нужно и с американскими нашими э, коллегами, партнерами отчет переговорить. Может быть, с президентом Трампом созвониться. А вид американской стороны 30-денный термин. Підгодувати, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони Но Сама по собі ідея закінчити цей конфлікт мирними средствами нами поддержива.